Итак, еще раз сегодня у нас 20 апреля, суббота, 2024 год. Что там? Сядь посидь в туалет. В туалет? Да. Чё? Сейчас пойдем. Куда вы едете? Я. А где находится ваш дом? Проспект Красного Знамени, это где Володя и Рита? Да, далеко. К сопке Шошина? Да. А вот я на Алексеевской сопке. Где? Ладно. Или чушпаны, походу. Да? Пук! Владик Пук-Пук. Волшебный. Вот Малаканов Пук-Пук. Фу. Пукнул кто-то. Чушпан. Чё? Куда пойдем? Что-то только раньше что-то утром сегодня солнце, а сейчас Погода к вечеру испортилась. Дождик покапал. что-то солнца не видно. И... Ну, можете еще пойти. Стоять. О! Мам, Егор идет. А то там, по-моему, котика увидели маленького. Прекрасно. Здравствуйте. Оловянный солдатик? Ну что ж ты там? Че ноги такие, как ступни, как у черепахи. Надо мокрый. Это такая принцесса в кепке. А ты помнишь сказку эту? Ганс Христиан Андерсен. А кто смотрел шоу «Слово пацана»? «Слово пацана» сериал. Чушпан. Владик Чушпан.
Ну и прекрасно. Сам понимаешь, продолжать эту зиму сейчас не могу. Ну, еще беру. Вот, 3 дня одно, 3 дня после. Там будет, Нехило. вот, короче, сейчас мы чуть пройдемся, там будем на связи. А то там, по-моему, щенка видели. Что? Чем воняет? Что-то там долго этот Егор с мамой. Гайдамак. Ну пошли. Это домой. Пройдемся с тобой. Что-то они там долго. Клубничка. Улица Махалина тут. Махалина. Я туда не пойду, туда. Куда, значит, сюда. Только давай не бежать. Не курить.
Детский сад номер 154. Нет, они не ожидали его, они нужны. Ну, художники города Владивостоку. Вечер смотришь, как красиво. Да. Прям город. Двадцать лет. 20 лет. 29 лет. Ого, как 14 лет. Классно. Да. Обалдеть. Вот это Да. реально. Мне казалось, до 20, с 20 лет. Представляешь, как человек 14 лет какой-то красиво рисует? Да. Живопись. Очень красиво. До 14 лет это прям... Это прям здорово. Харьковская улица. О, и тут Бриштоль. Кофемолка. Осторожно, ступеньки. Не жарко? Нет. Не жарко. Ага, можно сюда, оказывается. О, песик там. Тут вот какой-то храм. Не знаю.
А что означает экуменизм? Не знаю. О, песечки там. Почти как у нас, где возле остановки Лазо. Ха, а что это в 2045? У нас же 2020. Заложено. В 15 году скрыть 45. О, Значит, открыть нужно было в 45 году. да. Какие-то дома у них. М. Да. Тут еще какие-то дома у них. Какие-то там бараки там. Старые дома все-таки. Да, да. Стрелец. Асфальт новый. Да. А теперь трамвай только на Баляева и до Сахалинской. Мы его такая видели. Да.
Где-то там. Ой, песичек. Ой, Нам перейти. Вот тут, наверное. песик, смотри, мам. Красавец какой. Песик красивый. Песик там. О, смотри, какой песик. Боже, ну сына, ну что ты это? Как будто я не видела собачек. Видела? Прям как немецкая овчарка. А кто такой Никита Кологривый? Актер. В фильмах снимается. Ну, Реальное слово пацана. О, пошли. так, давайте Гагарины. О, какой красавец. Пёся. Пёсечек. Красавец какой. Милашка. Симпатяшка. Ну ты там что, давай уже что-то решай. Милашка песик. Прошли, обустройство, зашли. Ну, иди туда. Таких вкусняшек всяких. Там телефон, шапку на автобус. Вау. До центра. А почему не до Лазо? А почему не до Лазо? А что не до Лазо? О, еще один песик, мам. Такса. Сосисочка. Песичек маленький. Там. Чё? Косичек, косичек. Прямо в кофте. Ну, Это походу и слово пацана. бойся меня. 66-й. Поедем, нет? Да. Да? Точнее, Ну так и решай. пес. А? Там и места есть, поехали. Давай быстрее.